Чекмагушевский район Республики Башкортостан. Сюда с очередной рабочей поездкой отправился Ради Хабиров. Чекмагушевский район образован в 1930 году. Расположен он на северо-западе Республики Башкортостан в 110 километрах от Уфы. Граничит с Бакалинским, Благоварским, Буздякским, Дюртюлинским, Илишевским, Кушнаренковским и Шаранским районами. В рамках рабочей поездки по Чекмагушевскому району Республики Башкортостан Ради Хабиров отправился к Чекмагуш-арене, крытому ледовому дворцу. В прошлом году было 50 лет образования чекмагушского хоккея. Да, ну. Да, истории. Пожалуйста. Дети занимаются. А тренер есть, да? Да, тренер, вот. С Уфы приехал, он прошел в школу Салавата Юлаева, занимается второй год с ребятами и добивается хороших результатов. В Казани участвуют в Кубке Казани, выиграли Акбарс 7-1, вот эти ребята. И кубок привезли. Тут разные возрасты там Да. есть, да? Эти 10-11 года, есть, занимаются, берут с 4-5 лет. 13-14 году тоже набирают. А взрослая ночная хоккейная линия? Есть, я сам участник. Да, мы второй год участвовали, в этом году в финал вышли, второе место заняли в республике. Да, у нас 4 группы. 2 группы не закрыли. А по возрастам это порядка 100 детей. Мы или из деревень тоже приезжаем? Деревень, вот, к сожалению, там мало, но 5 человек в деревне, девочки занимаются, другие группы. А, это девочки, да, девочки есть. Вот смена. Слушайте, они так хорошо катаются, я прямо удивлена. Прям как настоящие мастера, маленькие, правда, еще. Ну, это команда серьезная, они Акбарс юношеская обыграли. Ну, а вот тоже удивительно, Чекмагушевский район, Чекмагуш, все-таки сельская местность, и такого уровня здания тоже. Ну, это по федеральному фонду социальных программ по деньгам нефтянки здесь построили 120 миллионов. Конечно, хотелось бы, чтобы у нас в каждом районе такой был. К этому стремиться. Да, это точно. Фигурное катание есть? Фигурное катание местного нету, вот сейчас занимается с Уфы. Приезжает, арендует, живут. А, вот так вот, да? Да. А местные ребята не ходят? Местных пока у нас тренера нет. тренера нет. Вот этот вопрос от этого. Наверное, хотели бы. Да. Раиф просьба во второй плане тренажерный зал необходим. Помещение это есть? Вот там есть наверху сейчас. Круглогодичный тренер, да? Да. В том году один раз растапливали, в этом году не растапливали. Для профилактики, да? Да, для профилактики. Вот здесь позволяет место. Это вот родители. Вот здесь хотели бы тренажерный зал. А здесь что так? Ну что, просто закупить оборудование или что? Да, закупить оборудование, тренажеры. Ну, цена понятна, нет? Цена, пока мы участвовали в прошлом году на грантах, но не прошли. Там 450, по-моему. Не, вы посчитайте так. Хорошо, Райф, спасибо. Сделайте нормально это, сделайте. Хорошо, Райф. Хотели поблагодарить вас за поддержку нашего спорта. Вот мой ребенок уже 3-й год занимается, и маленького сюда же привели. На разные соревнования ездим, в Татарии первые места получили. Спасибо, конечно, и Вот мы нашему договорились, тренеру. мы вам еще сделаем, поможем тренажерный зал, да? Да, сделаем. Это здорово, дети пусть получают. Да. Только плохо фигурного катания нету. С автобусом, конечно, еще у нас проблемы бывают. Так-то нам выделяют, а для дальних поездок автобусов как бы не хватает, не соответствует Это плохая технически. история. Это можно, конечно, купить, дать им автобусы, потом кто содержит, кто техосмотр осуществляет, водители и так далее. Я подумаю, если у нас есть Башавтотранс, хорошие автобусы, у них заказывайте, берете, а я переговорю с Башавтотрансом, чтобы вот для детей какие-то были тарифы другие. А хорошо, На лучше, чтобы проходили. Я бы я знаю, мне говорили, но это не выход. Это наоборот хуже. Мы сейчас вообще смотрим за всеми этими автобусами, во-первых, их техническое состояние, что за водители там, и хотим все охватить, чтобы мы понимали, кто ездит.
Хорошо. Вот тренажерный зал сделай. Райфарис, Спасибо большое. символичный. В честь вот юбилея у нас мы выпускали 50-летие Чекмагушского хоккея, чтобы вы тоже одели, катались на коньках. Спасибо. И вот медаль, наша юбилейная медаль Чекмагуш 50-летия хоккея. А, это какие, да? Да, в прошлом году. Радфич, обещали кататься, учиться на коньках. Теперь вот будет у вас форма. А я обещал, значит, будем. Да. Мы начинаем скоро. Радфич, а вот с тренажерами это реальная история? Реально, мы также через фонд целевых программ это сделаем. Это небольшие деньги совсем. Им действительно здесь нужно, столько детей занимается. Так что так. Спасибо. Ради Хабиров меняет маршрут рабочей поездки, и мы отправляемся в один из микрорайонов Чекмагуша. Жителей там тревожит состояние их дворов. Они просят сделать тротуары, отремонтировать подъезды и дороги, провести канализацию. У нас самый больной вопрос, Ради Фаритович, благоустройство придомовых территорий. Вот видите, в каких условиях мы живем. Исәмісіз, Саламатсыз. добро пожаловать біздің Чакмагуш жеріне. Бізге мына сіздің нық ярдәміңіз керек. Біздің юллар, біз анау домында урап келербіз әлі, пожалуйста. Біз мына мен мында 30 жыл эшлеймін де, яшейін, 70 яш меңгерге. Мен әлі шушы балатадан шыға алғаным жоқ. Міне, шунан соң енді біздің бетінде отоплениялар, жылылық болмай, жайын қышын төлейбіз. Жылылық жоқ. Подъездлар не ремонтированный түгел бит инде. Ишекләр менә килеп төшәргә торалар. Түбәләрне җүнләп япмадылар бит инде. Менә безнең тирәндә урап килсәгез, без сезгә бик мәрхәмәтле булыр идек. Менә мусорга менә пысракта кереп булмый чүктәвәргә. Балуты. Килермибез инде. Аны барган эксистәвит барырга тиеш диделәр. Аны яңа эшләр. Конечно, Iki вообще югы Аллаһка шөкер хәзер бар. Асыдай бит. Мин монда туып үскән. Юл кирәк, юл. Пешрак торады. Менә карарга приятно. Менә ул безнең мечта менә двориклар уйнарга. Так что положительно тоже очень много. Насчет подъезда тоже прям нельзя ремонт булмады деп. Ремонт бара, яла бара. Нас вот отремонтировали, все нормально. Подъезды, мы программу насчитали до 24 года. До 24 года. Подъездларында йөреп булмый, менә машиналар түгел, җыелыйлар, без йөрелмибез җәй көнедә. Скорыйлар керелмибез, ширлибез. Без хәзер пенсионерлар, безнең көчебез җитмәй, үзебездән акча чыгарып без аны асфальт сала алмыйбыз. Әйдәгез әле, пожалуйста, эшләрне уйлыйлар. Там мы живем, и дверь вот какой. Сколько раз сломался, сколько раз ремонтировали уже. Это подъездная дверь? Да, подъезд живем мы тут. Вот крыльца Индиана. Балаша, инвалид ребенка живет здесь. Пока мы стираем, канализации нет у нас. Сперва канализацию обязательно сделать надо. Конечно, если вы сейчас начнете дороги делать, потом все вскрывать. Поэтому подъезд, канализация. Подъезд алдына тротуар кирәк инде. Менә Тут ставка все йөри. будет. Там большая. Там же надо собрать людей, сюда прийти, показать схему и с людьми поговорить, чего они хотят. Хорошо. Одни скажут, там парковки сделайте, другие детские. Ну, с людьми посоветуйтесь и сделайте. Это на следующий год. Я приехал посмотреть. Ну, точно, я вот и попросил вашего главу, покажи, что ты собираешься. Вот я прошу, обязательно сделает. Деньги мы уже выделили. Да, Все, есть. так что все остальное с вами посоветоваться и сделать. А вот просто из нового вот этот подъезд отремонтировать, потому что здесь будет хорошо. О, прекрасно. А вот это я вам точно говорю. Ну, ему Сделаете, лучше, да? да, не потому времени, давайте. И вот это сделайте. С вами активнее. Спасибо. Заниматься. А где бабушка? Менә я здесь. Менә безнең юллар. Менә мин монда килгәнгә хәтсез еллар инде. Хәзер картайып дөньяга китер вакыт җитә, юл юк. Менә бит. Менә будан менә бу якка әйләнеп карарыз әле. Менә монда ямын инде. Менә бу якка. Менә дальше пойдем. Дальше барабыз. Парковкалар юк. Менә инде, менә ничек. Менә шушыннан ялыш белән дә үтеп булмай, яңгырларда итек белән дә, теге башта да шушлай. Ну что делать будете здесь? Будете асфальт? Да? Вот это полностью все эти дома Надо на в следующий первую год. очередь, Да, вот это все. В первую очередь, да, конечно. Хорошо. Бигрәк тә юл кирәк безгә, Я юл. даже если не успеете, может быть, вот это все, Может, мы дороги, вот согласовываем. эти все линии соединить, тротуары, это же можно сделать? Можно. Это сделаем. А по ремонту подъездов сюда не заходило у вас, да? Нет, не здесь, вот чуть-чуть дальше. А там за что? Да. Потом сюда
перейдете, да? Да, потом Просто сюда людям перейдем. надо сказать, когда придут. Хорошо, мы проводим собрание, общий форум у жильцов, буквально собираем всех многоквартирников. Я тоже приглашаю А всех. вот это такая дорога, сколько лет, вот сколько ее не ремонтируют? Ну, это, наверное... Много лет. Много, очень много. Рахмат. Хорошо. Бізге келгеніңіз үшін, ихтиярыңыз үшін рахмат зор етіп, bütün жителерден сізге рахмат. Ішіңізде оңышылар, саулық, сәлемет. Вот дальше туда пойдем. Там хорошие дома. У нас, вот, например, ремонт сделали, все хорошо. Поэтому я у нас специально не хожу там, где хорошо. Я же никого не ругаю. Ну, жизнь вот так вот как-то жили. Не было, наверное, возможности. Сейчас возможности есть. Поэтому я вот смотрю там, где плохо. Чтобы потом здесь было хорошо, правильно? Просто обидно то, что показывают только такие места. Вот, а то, что Да там нет, ну столько что дорог новых сделали в этом году. Мне То, что не делали 20 лет уже. Я уже и посмотрел, Да. съездил. Сейчас мы еще хозяйство поедем. Но зато вот я пришел, посмотрел, здесь порядок будет, правильно? Я не говорю, что все вот так и вот в плохо. центре везде дороги И очень центр у вас строятся, да. чистенький. И поликлиника хорошо. закладывается, и парк у нас тоже вот обустраивается, да. Движение хорошее. Очень А вот я говорю, подъезды и дворы до 24 года мы должны все их, вот каждый должны сделать. Вот. Если где-то не споткнемся, все будет хорошо. Есть Спасибо. подъезды, где ковры. Можно вопрос? Радфрич, а не получится так, что мы управляющим компаниям окажем медвежью услугу? Ведь по статье содержания они раз в 5 лет должны делать косметический ремонт. Мы, получается, за них делаем, они деньги взыскивают с людей. Здесь все не так просто. Дело в том, что вот когда мы ремонт подъездов начали, мы же обнаружили, что довольно большое количество подъездов делается теми же управляющими компаниями. Поэтому здесь ППМИ. Да, и ППМИ, и жители сами собирают. Там очень пестрая картина, поэтому мы и делаем, выбираем самые плохие подъезды. Далее Ради Хабиров отправляется на Чекмагушевский молочный завод. Предприятие раньше выпускало молочную продукцию под брендами известных компаний, но сейчас завод из-за финансовых трудностей простаивает. Получается, здесь полностью тетрапаковское оборудование. Здание полностью построено с нуля. Это мы сейчас зашли в аппаратный цех. Полностью весь автоматизированный. Управляет несколько человек именно здесь, в аппаратном цехе. Здесь происходит приемка молока, очистка, стерилизация, ну, то есть переработка самого здесь, подготовка сырья для дальнейшей, получается, фасовки и подготовки. Основной цех, да? Вот это Это цех производственный, получается, как технологический здесь цех. Были торговые дома у нас в Самаре, в Казани, представительство в Екатеринбурге, в Челябинской области, в Москве у нас есть люди, но в Москве людей еще мы оставили, держим их, потому что работа с сетями и так далее. Мы, значит, в 2018 году вышли, должны были выйти на объем где-то компанию где-то порядка на 6 миллиардов. То есть рост где-то 50%, 52%. Первый квартал мы дали 54% роста к предыдущему. И потом у нас начали забирать деньги, и мы просто начали срывать поставки везде. То есть вот такая продукция разных видов. Это на этой машине. Занимали в Башкирии по йогуртам где-то 35% рынка, именно в Башкирии, по кисломолочке где-то порядка 28% рынка, по молоку где-то около 30% рынка. В прошлом году вот установили линию в ноябре месяце, где-то 2,5 миллиона евро, то есть 170 миллионов, но запустить ее не смогли. Детское школьное молоко, напиточки всякие, вкусовые коктейли и так далее. То есть хотели в этом направлении уйти. То есть смонтировали, но не запустили. То есть нам не хватило денег обратно в конце года. По 2017 году уже вошли в топ-переработчиков 20-ки. В прошлом году должны были по объему войти уже в 10-ку. То есть вот такой у нас коллапс. Такие две линии тоже стоят, такое молоко формат, это двухмесячное. То есть цех, завод готов перерабатывать 350 тонн, все у нас для этого есть, только немножко не дают сейчас возможность по деньгам. Ко мне на следующей неделе на инвестчас, там поручение Баширова и Шельдяева подготовить вопрос для обсуждения на инвестчасе. Следующий четверг.
Там все обсудится. Решение. Спасибо. Райтфич, печальная картина, такие линии простаивают. Да, ужасно. Слушайте, столько вложили, и вот из-за как раз финансовых инструментов. Но у нас есть возможность помогать. Я думаю, мы Поможем. найдем решение. Найдем. Тоже люди, ведь Да. тоже без работы. А мы найдем решение, мы через наш региональный фонд что-то придумаем. Спасибо. До свидания. Следующий объект рабочей поездки Ради Хабирова – сельскохозяйственное предприятие «Базы». До 2017 года это был колхоз. Теперь же современное предприятие, которое производит и реализует зерно, семена подсолнуха, сахарную свеклу, молоко, мясо. А так урожай очень хороший. Хороший, да? Да, очень. А сколько? В пределах вот сегодня идет около 50. Ух ты. Да, даже горох, вот у меня у Байбулата еще, там убрали 30 горох, например, это тоже очень хороший результат. А так-то убирали не самые лучшие поля еще. А вот комбайны чьи? Те комбайны у меня практически отечественные все, акросы у меня 40 единиц, 10 Нивы. А это тоже ваши, да? Да, это наши. Да, это кукуруза силос, ну и под зерно тоже пойдет. Так комбайн туда можем пройти. А так зерновых почти 25 тысяч гектаров. А зерно не отправляли на экспорт, нет? На экспорт нет. В прошлом году очень много отправили. В этом году внутренний рынок был дороже мне. А, даже так, да? Да, до сих пор продаю по 12 рублей. Серьезно? Да. А на экспорт вам по 9 отдавали, да? Да, в этом году экспорт дешевле, чем отсюда, потому что это перевозка пока плечо большое. Это вот рожь, да? Это рожь. Рожь, в принципе, уже последние годы рожь у нас дает чуть-чуть урожай ниже, чем пшеница. А по пшенице зимой мы получаем 50-60 стабильно. Стабильно, кстати. И яровой, а зимой клин у нас половина, 50 на 50. 50 яровой, 50 А вот сейчас зимой. это поле отдыхать будет, да? Нет, тут самый предшественник, очень хороший предшественник. Тут будет свекла или более, скажем, прибыльные культуры будут. Не меня снимайте, вон хорошая картина, как идет. Комбайнеры Так, со стажем, они по 30-35 тысяч. Сколько получают они за сезон, вот за убор? Зарплату? Да. У них 300 набирают. Серьезно, да? Да, больше. Ну, Больше это даже. буквально где-то за 3 недели получается. Ну, в принципе, затягивается убор. всё равно. 2 месяца где-то. Да, 2 месяца, да? месяца. Потому что есть подсолнечник еще. Они даже больше получают. Кто намолачивает подсолнечник еще, они получают 350 даже. А так, хорошие комбайнеры обычно. Средняя заработная плата годовая в агропромышленном комплексе 25 тысяч. Средняя по району. Это не есть хозяйство выше 30. Субсидии получаете вот там на это? Да, да. То есть 50 тысяч. Вот все, что мы даем, вы получаете. Да, Значит, на получаем. технику, на скот, все получаете. Вот огромное спасибо. Вот скот, техника и по инвестпроекту тоже очень здорово. В принципе, Нормально, хорошо. да? Да. По инвестпроекту помощь в том, что мы строить легче стало. Рафаэль, субсидии получаем по району за год более 300 миллионов по району. На все виды поддержки, все хозяйства. Здорово. Это очень отлично, Рафаэль. Это А действительно... мы на следующий год опять закладываем. Ну, там, понятно, федеральные есть, и мы закладываем свои деньги еще. Это, наверное, такой помощи ни в одном субъекте Российской Федерации нет. 40-50% уже доходит субсидирование. Вот на тех хозяйствах работает. А людей зимой 500, но у меня летний период доходит до 700, потому что сегодня строителей только 100 с лишним человек работают. Это самое крупное предприятие, да? в Да, районе, да, по аграрию. Остальных тоже хозяйств общее насчитляется порядка 2500 человек работает. Это вот потери, да, Да, получается? сегодня уже все, рожь уже перезревает. Опасность в том и заключается, что рожь на корню может прорастать. Вот. Самое Вот страшное. она. Да. Поэтому уж стараемся любой ценой убрать. Ради Хабиров в рамках рабочей поездки по Чекмагушевскому району отправляется на еще один объект сельскохозяйственного предприятия «Базы» – молочно-товарную ферму. Тут вот с этого у нас компьютер полностью, управление стадо 100% израильский, вплоть до охоты коров, прочее, соматику, болезни, все тут определяем. Это что такое? Это чернотостный? Лосин, да? Да. Это местные мы выведели как бы в процессе скрещивания. Не скрещивания, а улучшения породы. А вот тут вот сам заведующий, сам
руководитель, зоотехник, он может все тут. Каждый, да? Да. Это программа израильская, да? Израильская. Да, в Артемиде тоже, по-моему, такая. Да. Это что? А давай про свои преимущества, что там по сравнению с старым Ну, во белорусским. время дойки можно контролировать коров. Вот у нас вот проверяем номер коровы, сколько молока, литров дает, килограммов, то есть болезни, соматика, электропроводность, сколько минут дает, и каждый, какая доярка дает. Анализ можно сделать, Да. процесс дойки, какой срок и другие селекционные ворота работы. Да, Они это- отделяют и больных, и которые в охоту, все это они определяют. Да. В принципе, хороший менеджер. И... А сколько у вас дойка осуществляется по времени с одной коровы? Одна корова 5-6 минут. 5-6 минут? Да. 5-6 минут? Да, да. Да. А сколько вот средний надой? Сегодня в среднем 27. Молоко куда это? Белебейский молочный комбинат, и сегодня вот, то, что мягкие сыры делают, пока из нашего молока только. Это вот эти французы, А последний, который французы начали, сейчас там у них тоже был. Посольство принимали они, мы в Москве тоже. Ездили, скажем так, пока самые лучшие они говорят наше молоко. Ну, они так мне тоже говорили, говорят, мы практически обошли, говорят, всю Россию, искали. И говорят, по двум показателям, во-первых, количество и качество молока только Башкирия сказали. 60 тонн молока мы сегодня продаем. Испугались. Ну вот тут практически импортного никого нету, но они все равно высокоудойны, практически они чистопородные галштины. Недобрые. А это вот уже... А вот эта группа пошла, самая высокоудойная пошла. Они по группам это сдаили, потом следующая группа. У них же по каждой группе рацион отдельный, полностью стопроцентный. Получается, вот это идеальный, да, путь, что растениеводство, которое, соответственно, дает корма, коровы и реализация. Так? Ну, так естественно. Вот так вот, да? Деньги, молоко каждый день. А зерно получается не всегда. По сезону. Зерно-то продаем, когда выгодно. Зерно имеем возможность сохранить. Зерно сколько можно хранить? Здесь у меня уж 4-5 лет. Легко можно. Можно хранить, да? Да, конечно. У меня были случаи 2-3 года вообще не продавал. А потом цены только 2 раза поднимались. За это время выгодно продал все. А без этого никак. Это телятник, да? А это вот что такое? А это опилка для по солому. Телята практически падежа нету. Скажем так, они здоровенькие всегда. Падежа нет, да? Нет, практически. Они вот здесь вот потом, у них нет... Переводим в другие группы. Другие группы, они здесь подрастают. Подрастают, уходят в другие группы. Ни одно животноводство помещение не отапливается. Холодный должен. А телята вообще-то при температуре минус 10, наоборот, содержим. Это выгодно. Потому что болезни и прочее. Холодное содержание называется. Александр Валерьевич знает, очень много делаем по этой деревне. Асфальт проверили, там клуб, там есть, конечно, проблемы. Еще есть у нас частно-государственное партнерство с базами. Он дорогу в одной деревне построил, он исплит половину дороги, а мы из асфальта продолжили. И километр 600 полностью дорогу заасфальтировали. Вот только что Только вот почти буквально завершили. Это и нам выгодно, а население тем более. Еще 2 деревни в прошлом году бетон положили полностью за счет хозяйства. Плиты аэродромные. Sorularınız yok mu kızlar? Yok. Yok mu? Yok. Райфович, мне показалось, что вы присматривались, есть ли болевые точки в Чекмагушевском районе. Нет, не то, что я присматривался, я везде так присматриваюсь, но мне хотелось с людьми пообщаться. Вот, я с удовольствием пообщался с людьми, потому что все равно, когда с ними разговариваешь, многое понимаешь. И что вы поняли? Но не сладко живут многие.
и нужно помогать людям. Вот сегодня с жителями общежития разговаривал, уже пожилые женщины, которые живут в общежитии, неухоженное, нет канализации, поэтому вот такие драмы человеческие есть. И с другой стороны, я благодаря этим встречам понимаю, что вот мы правильно работаем. То есть мы правильно бьем по тем точкам, которые людей волнуют. Вот каждая наша программа, она в точку попадает, но все равно не хватает, поэтому немножко надо шевелиться. Будем шевелиться. Спасибо. Домой? Спасибо. Домой.